постоянно такая мерзкая погода. Хотя разгон был хороший. Так. $100 кто-то должен здесь жить. Полуразрушенный реактор. Так, грибочки. Где вход? И кто тут живет? Так, вот он вход. Так. Тут ничего нету, тут тоже ничего нету. Включили рубильник, и что? Где лампочка? Где? Ага, вот лампочка. Все? Это все, на что можно рассчитывать? Да. Эй. Да блин, собака. Head over there. Иди туда и под ногами не путайся. Так, ага. Потому что лучше за пределы карты. Да? Так, подожди. Еще один грибочек. Это все хорошо. Но это панель управления. Например. Допустим. Должны видеть что-то еще. Ах ты посмотри, какая тварь! Белый коготь смерти. Так, ну с этим еще поэтому... Как можно было на мину не попасться? Тебя. Так. Ты посмотри. Тут, конечно, блин. Жалокрыл штурмовик. Ненавижу. Парень. Просто ненавижу. Настолько мерзкие вот эти летающие паскуды. Просто слов нет. Только зря мины разбрасывать. Такое ощущение, что надо просто прекращать сорить мины и взять гранаты. Так, и что ты тут держал у себя? Череп для атома. Так, патрон, длинные лохмотья, ну то есть по большому счету ничего полезного. Опять они. Зараженный гнус. Как не вовремя, а? Давай по морде получше. Так, надо аккумулятор, потому что они меняли, несмотря на мою броню. Твари. Просто летающие твари. Я уже просто... Нечем отбиваться. Все запасы, что были, черепок.
все, что было нажито неправильным трудом, все патроны ушли в всяких тварей. Так, куда нас несет? Куда-то дальше. Ну что ж. Ага, вот и граница. Вот и граница. Так, сходим-ка мы сюда.